10 лет назад я основал успешный автосервис по ремонту и тюнингу глушителей, но ушел. Это было не просто смело, это было пиздец как смело. И вы спросите меня... Пока клиентов у меня особо нет, но я не отчаиваюсь. Если один раз у меня уже это получилось, то получится, я уверен, еще раз. Приезжайте в сервис «Выхлоп Эксперт» за идеальным звуком. У нас есть бесплатная диагностика. О, че надо? Сюда. Подберем вам классный, качественный звук. Блять, я заплакал.